сидеть внизу, наполнившись рекой. Перебирая камушки шершавые, на самом дне невидимой рукой у дерева, заросшего лишайником, и медленно перетекать в него, стать соком, с болью течь под корной, и разорвать завязанный тугой, чешуйчатый покров фантомной кроны. Вернуться в реку, создавая звук 100 000 капель, падающих в воду. И камешки, упавшие из рук, оставить платой за свою свободу.